Всем доброе утро, мои дорогие! Это канал «Лунное гадание» на кофейной гуще. Гремит, стучит, кто и что на пороге стоит, что дверь открывает, что на порог вступает. Давайте рассмотрим чашечку на эту тему, о самых близких событиях, ситуациях в вашей жизни, о встречах, о людях. Так, мои дорогие, спасибо вам заранее, перед чашечкой забыла сказать, за подписку, за комментарий, за лайк, за все большое спасибо вам. В будущем, смотрите, сцена разворачивается в споре или в дискуссии. Мужчина, который четко стоит на своей позиции. Дело касается либо жизненно важной темы по дереву, либо здоровья, вопросов здоровья. Мужчина оказывается принципиальным, или мужчина не меняет свою точку зрения, не берет в расчет никакие другие мнения, другие позиции. В будущем разговор с мужчиной, который очень принципиален, который вообще даже не хочет слушать ничего другого. Вот есть его правда и все. Так, по событиям прошлого. Ух ты, у вас здесь рыбка прорисовалась. У вас могли быть душевные терзания, душевная тревога или тревога, беспокойство в сфере денег. Здесь какой-то уходящий момент. Открываются сейчас новые перспективы. Момент уходит, связанный с тревожностью, с беспокойством либо в сфере души, вот дисгармония в душе, либо в сфере финансов ваших. И сейчас открывается новый горизонт, куда вы смотрите. Новые силы появляются. Дело может касаться встреч с новыми людьми. Эти люди светлые, то есть дают вам что-то или просто освещают ваш путь, дают развеяться тоске, тревоге, беспокойству, все в том роде. Так, гремит, стучит, на пороге стоит, что дверь открывает, кто на порог вступает. У вас во отношениях, в партнерстве с неким человеком новый план или переход на другой уровень, больше похоже на смену плана какого-то, дело касается коммуникации. Вот этот план будет более успешный. Смотрите, как несколько пятерок сразу прорисовалось. Кто-то вам в взаимоотношениях или в вашем партнерстве предложит, вот здесь между вами тройка, через 3 периода времени, 3 часа, 3 дня, 3 недели, смену плана или какую-то перемену, которую вы должны встретить вот с каким-то энтузиазмом, потому что она ведет к успеху между вами и каким-то человеком или в взаимоотношениях ваших. Ух ты, смотрите. У вас успех, вы держите курочку, 9 с бабочкой. Вам приходит новость, и здесь новость может касаться вашего долгожданного. Это не просто успех, это либо слава, либо популярность. Дело связано с вниманием на вас, вот по этому глазу, или с взглядом на вас. То есть это либо популярность, либо ваша слава, вы прославитесь в какой-то области, либо ваш период какой-то знаменитости, может быть, когда вы знамениты в чем-то хорошем. Красота, положительный момент, вы долго ждали вот по этой курочке, ключевые слова такие. Ух ты, милосердие, доброта, положительные свойства, здесь все перечислены, помощь. Вырисовался мужчина. Мужчина может быть водного знака, или мужчина очень эмпатичный, мужчина готов поддержать, или мужчина готов позаботиться, дать заботу. В чаше находится ситуация вся. Момент, когда вам в вашу сторону проявлена забота, милосердие, помощь какая-то, любовь, эмпатия. Так, вам в будущем приходит либо письмо в дом о взаимоотношениях или о каком-то контракте, либо, например, вам приходит... Вы получаете договор о неком доме. Здесь дом в колечко обернулся. Картина дома. Или, например, приходит письмо, касающееся ваших либо отношений, либо брака, если вы в браке состоите, либо какого-то договора, договоренности, контракта в ближайшем будущем. Так, мои дорогие, здесь вы претерпеваете какие-то изменения, трансформацию в рабочей среде. Дело касается ваших дел в прямом смысле. Знаете, эта перемена ведет в любом случае к улучшению вашей жизни. Вы на просвете в 6 сидите. Однако дело будет касаться какого-то контроля. Вот решение, которое вы примете, оно улучшит вашу жизнь. Но трансформация, вот неизвестно какой будет. Сам процесс перемен. Ваше решение здесь повлияет на сам ход событий. Вы будете хотеть то ли избавиться от какого-то контроля, то ли уйти из-под некого контроля. Вот вы слегка пригнулись в просвете в будущем. Наверху рыбки прорисовались, и опять необходимость по этому ключу какой-то перемены. Или хотите вы или не хотите, перемена в финансовой зоне вашей жизни, в финансовом секторе вашей жизни
должны настать. Вот эти перемены опять ведут к букве Р, к радости некой. Вы должны либо перефинансировать какие-то свои финансы, или свою задолженность, или свои кредиты, или свои накопления, или правильно научиться распределять их, или просто ждет и в любом случае придет. Вот по этой уверенности, по этому ключу перемена в финансовом секторе вашей жизни от положительного характера к радости все идет ниточкой. Ух ты. Человек опять тиран какой-то вырисовался с палкой, с жезлом стоит. Вот смотрите, как подминает под себя колено, на спину кого-то поставил. Вы, возможно, будете свидетелем какой-то сцены жестокости. Вот смотрите, это не сцена жестокости. В руках 8. Вот это из раза в раз повторяется сцена. Вот этот человек всегда жертва, а этот человек всегда тиран. Человек подавляет кого-то. Огромная здесь сцена, знаете, это на общественном уровне может происходить. На всю стенку чашки вырисовалась картина. Человек-тиран без какого-то оправдания прогинает под себя или нашел кого-то слабого и пытается самоутвердиться за чей-то счет. Есть сила, ума не надо. Здесь такая ситуация у человека. Так, мои дорогие, вы какую-то очень веселую, счастливую поездку предпринимаете через мост или из одного пункта в другой пункт. Но эта поездка может быть краткосрочной, но максимально счастливой. Вы здесь можете с кем-то вдвоем ехать. Второй человек вырисовался. У вас также может происходить дорога или решение, например, в сфере взаимоотношений или любви. Любовь, взаимоотношения, вы со вторым человеком, и дорога или принятие решения. Вот развилка это может означать также в самом ближайшем будущем. Но здесь какой-то счастливый исход по клеверку 4-листному. Так, лежите. Квер перевернуто. У вас какие-то могут быть в самом ближайшем будущем страдания, переживания, но абсолютно пустые. Вот здесь на каком-то тонком уровне вырисовываются. Вы можете испытывать пустые страдания или напрасные какие-то страдания, переживания, или переживания во сне. Вот вы лежите. Эти переживания, страдания могут касаться какого-то дома, на букве «Д» лежите. Вот внизу, или какого-то помещения, хотя здесь очень много всего порисовалось, и люди, и какие-то диалоги, все выстраивается в ряд. У вас какой-то человек в виде, вот опять же, тирана или какого-то злого персонажа может вырисовываться вот в этих страданиях, в переживаниях, в страхах, в прорисовывании этих сюжетов будущего или во сне, как я сказала. Так, здесь внутри, внизу, в самом вырисовывается... Вот, мои дорогие, будьте аккуратны. Я сейчас опять подстраиваю вот то, что вижу под ретро-меркурий, мой любимый. Но у вас может ломаться техника или выходить из строя автомобиль, транспортное средство. Будьте аккуратны. Если есть возможность проверить перед использованием или, не дай бог, перед покупкой, но вдруг кто-то собирается покупать сейчас, берите чеки, постраховывайтесь или лишнюю деталь берите, если не уверены в чем-то. Здесь в обратную сторону может сработать какой-то технический объект, или объект передвижения, транспортное средство в будущем. Подстрахуйтесь, если есть вероятность постраховаться, есть возможность, обязательно это сделайте. Или взять, например, гарантию приобрести какую-то в ближайшем будущем. Так, давай смотреть по блюдечку. Гремит, стучит, на пороге стоит, что дверь открывает, что на порог вступает. Так. Вам приходит результат по этой 9 в сфере своей проработанности. У вас энергия тратится в правильное русло, или в русло созидания, или в позитивное русло, или в русло какого-то света. Вот вы из тьмы самостоятельно выходите. Это ваша проработка. Сейчас приходит результат. Правильно потраченная энергия в ближайшем будущем. Еще, смотрите, из-за неопределенности какого-то человека, который никак не может дать ответ в подвешенном состоянии или в каком-то пассивном состоянии находится, полулежа, несколько людей вот также в подвешенном состоянии. Люди ожидают результата по 9. Люди хотят завершить что-то, но человек либо не дает ответ, либо не принял решение. И, соответственно, вот 3, как минимум, человека здесь в группе прорисовались, которые сплетничают, которые недовольны, которые между собой разговаривают и говорят «все из-за него» или «все из-за нее». Вот человек, который не определившийся в подвешенном состоянии, от которого вот страдают еще как минимум 3. Так, человек высоким вырисовался, старший родственник или старший мужчина или кто-то
может быть, из начальства, но есть связь с вами. Так что скорее тот человек, с которым вы общаетесь непосредственно, старший родственник, например. Вот здесь старший родственник либо выходит в свет, либо погружается в общество людей. И сзади остается какая-то гора, какое-то препятствие. Человек может сейчас старшего возраста наконец-то выходить из какой-то изоляции и погружаться в общество людей. Или просто выходить в свет, то есть оказываться в обществе людей в будущем. Ваш старший родственник или мужчина постарше вас, или ваш начальник, но опять же это скорее более близкий человек, чем просто начальник. Так, у вас какие-то 2 задачи или 2 сферы в работе, в труде, над которыми сейчас хорошенько нужно поработать. Вы можете сейчас, в ближайшем будущем, работать как будто бы впрок, или работать, компенсируя что-то. Но здесь ключевые 2 сферы, или 2 вопроса, или 2 основных дела, на которые тратится ваша энергия, ваше время, все в том роде. Желание вот поработать, чтобы потом либо отдохнуть, либо чтобы лучше было потом. Вот поработать впрок или поработать хорошенько. Такой вопрос. Или разруливайте 2 каких-то вопроса в делах, в работе, чтобы потом чувствовать себя спокойно. Вот момент освобождения из-под чего-то или какого-то спокойного, гармоничного состояния в душе, если поработаете хорошенько или впрок. Мои дорогие, вот такая чашечка прорисовалась сегодня. Как всегда вам желаю, пусть весь негатив озвученный останется только в ней, а в вашей жизни сегодня и всегда проиграется лишь позитив, лишь добро, лишь счастье, лишь свет, лишь здоровье, лишь благополучие, лишь самые полезные и нужные вам события. Всем чудесного дня, всем роскошного настроения, всем пока-пока.